Так, ребятушки, включаем режим обнаружения храпа. Включаем Galaxy Wearable. Дальше идем в настройки Galaxy Wearable. Здесь ищем, вот оно, здоровье. В здоровье нам нужен сон. И здесь видите обнаружение храпа. Нажмите сюда. Здесь один раз, либо всегда. Далее, как удалять историю храпа до 100 дней. Ну и переключить тумблера на всякий случай. По несколько раз бывало, у меня не срабатывало. И далее, как телефон, так и смарт-часы должны быть рядом с вами. Ну, другими словами, смарт-часы одеты, телефон рядом лежать. Тогда будет работать точно.